Два гражданина Казахстана, Эрмек Нарымбаев и Серикжан Мамбеталин, были задержаны в Алмате за то, что разместили в социальных сетях сведения, имеющие признаки разжигания национальной розни, оскорбления национальной чести и достоинства. Такими сведениями оказался отрывок из романа общественного деятеля, писателя и главы Союза мусульман Республики Мурата Телебекова «Ветер с улицы». По данным полиции Алматы, по месту проживания активистов проведены обыски, изъяты вещественные доказательства, сообщает Фергана. Однако примечательно, что роман нигде не значится как экстремистский. Книга была написана еще 25 лет назад и не была издана. Готовый тираж был уничтожен в типографии, якобы по техническим причинам. Позднее состоялся суд, который признал неправомерность действия типографии, и автору была выплачена компенсация. И только в этом году, спустя 25 лет, на Телебекова было возбуждено уголовное дело по статье «Разжигание межнациональной розни», именно по поводу неизданной книги. Сам Телебеков полагает, что уголовное дело против него могло иметь отношение к его попыткам участвовать в качестве независимого кандидата в президентских выборах. В Фейсбуке же началась акция «Жду своего ареста». Все, кто поддерживает активистов, просят перепостить отрывок книги Телебекова. Гражданской активистке Бахаджан Терегожиной, которая призвала к подобному перепосту в знак поддержки, алматинская прокуратура уже вынесла предупреждение. Господин Телебеков не отрицает факт того, что данная книга, на которую много наделала шуму, действительно была написана свыше 20 лет назад. Более того, не отрицает он и факт того, что он утверждает, что ему данную книгу запретили в свое время опубликовать. И он полностью отрицает, что в связи с этим он никакие меры не предпринимал. Однако где-то в конце 2014 года в отношении него, в начале 2005 года, в последнее время, было возбуждено уголовное дело по факту публикации этой книги и отрывка этой книги, где выяснилось, что эта данная книга появилась в электронном варианте в интернете. Однако господин Телебеков опять же категорически заявляет, что он не размещал, то есть к этому никакого отношения не имеет. И в связи с этим, чтобы выяснить, насколько это в действительности, следователь приостановил возбужденное против него уголовное дело именно в данной части. Что касается политизированности этого процесса, то хочу сказать, что, во-первых, действительно, господин Телебеков изъявил желание баллотироваться во время прошедших президентских выборов. Связывать это событие с тем, что он представлял своим намерением, представлял серьезную угрозу или мог бы какую-то конкуренцию действующему режиму, и в том числе в лице президента Республики Казахстан, я бы это, конечно, не сказал бы. Другой вопрос, что это не показатель, наверное, политизированности или именно в отношении него, а скорее показатель слабости сегодняшнего политического режима страны, который на корню старается пресекать любое инакомыслие.